суть цього закону. Він зобов'язує банки реструктуризувати усі споживчі кредити, отримані для придбання будь-якого майна, без обмеження суми заборгованості за курсом на дату укладення такого договору. Ну, йдеться про курс, зокрема, 5,05 і 8 гривень. Я нагадаю, що цей закон був прийнятий влітку. Президент наклав на нього вето, а сьогодні парламент не зміг подолати його вето. Власне, пане Михайло, як ви оцінюєте от таку новину? Ну, ви знаєте... То, что происходит с этим законом, с этим сначала законопроектом, потом с законом, при этом нарушены все законодательные нормы и законодательные процессы, какие только можно было нарушить. Вот, как говорят наши юмористы, сколько ошибок можно сделать в слове корова, 6 по количеству букв. Вот так же и здесь. Закон достаточно долго, после того, как он был проголосован, достаточно долго не передавался на подпись президенту. То есть речь шла не о днях, ну, то есть после того, как он проголосован, он должен был быть э, передан в течение 7 дней. Шла о месяцах. Месяцы. Причем э, вокруг этого закона началась э, и в средствах массовой информации достаточно такая большая компания банками э, инициированная о том, что этот закон всех погубит, этот закон плохой, этот закон очень плохой. Но самое смешное в этом законе, ну, если не... 90-60% содержится норм действующего закона о защите прав потребителей. Есть там статья 11. И в этой статье 11 написано, как надо реструктуризировать задолженность, в том числе валютных, валютных заемщиков. Единственное, чего в этом законе не хватает, там написано, что кредитор имеет право реструктуризировать. Не должен, а имеет право. Но нормы, которые есть в законе 1558, они уже есть в действующем законодательстве. То есть, заветировав этот закон и на уровне президента, и на уровне Верховной Рады, наши мажновладцы показали, что они на действующую законодательную базу, извините за выражение, плевать хотели. Угу. Вот такое уважение к закону. Вы понимаете, в Древнем Риме говорили очень четко по этому поводу. Пусть пойдет мир, но да здравствует закон. У нас, видимо, все наоборот. Пусть падут законы, но да здравствует те, кто, те кому это выгодно.